Всем привет, ребята! Мы сегодня будем играть Анжелу. Да, сейчас он будет. Ну, подождите немножко. Собирай наклеек и открывай эксклюзивные предметы гардероба. Забыла, как читать. Давайте заходим вот так. И наклейку будем клеить. Тут пироженка, пироженка, хорошенька. Я уже хотела это получить. Давайте посмотрим. 5 алмазов у нас. Да. Давайте, у него уже, не знаете, у него синие было. Вот, давайте делаем его таким вот, этот красивый, или этот красиво выйдет, да? Нет, мне нравится больше розовое. Все. Она уже стала красивой. Давайте у него глазки другим делаем вот так, чтобы она была красивая. Вот этот мне нравится. Вот нужно у него губочки вот так. Давайте раскрасим. Что-то этот видно? Нет, не этот полный. Вот этот мне вообще этот не нравится. Вот так. Все. Теперь тушь. Теперь помаду. Теперь блестящую. Вот. Теперь красиво вышла она. Вот. Красиво. Вот теперь красивое вышло все. Давайте его туфлики. Вот. Ой, и это вообще мне очень не нравится. Давайте. Давайте просто. Теперь она принцесса. Вот видели, как она красивая. Вот у нее глазки такие красивые. Давайте он есть хочет или давайте. Вообще уже еда не осталась. Давайте покупать будем. Молочко она будет. Она вообще не будет молочко попить. Давайте сладкого. Не. Во, этот закрыт. У меня вот этот злобный. Эй, включай. Все. Не
Давайте почистим у него зубочки его. Ей вообще. Так вот. Все, уже ты будешь спать. Всем пока-пока, ребята. Мы сегодня вот я играла Анжелу злобной и все. Всем пока-пока. Если вы если вы наберете 5000 лайков, мы будем еще канал снимать. Всем пока-пока, ребята.